мукбанг. Первый. Я вспомнила к концу, когда доедала уже. Короче, я не вилками. Мне кажется, что пиццу удобнее собирать вот так вот, типа как держу какой-то. Потому что она слишком большая. Я тоже люблю больше так есть, чем вилками. А вы как любите? Так как-то быстрее. Блин, тут эти кигельбан, блин. Мне кажется, они выставят видео. Может обрезать охват, когда это не целиком чеп.